Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами снова Асхат Халилов. И сегодня я вам покажу процесс ремонта шуруповерта Hilti. Ремонт щеточного узла Hilti. Модель Hilti SFC14A. В целях экономии были поставлены макитовские щетки. Приварены были к проводу выходящему вот отсюда. Видно там? Да. Он, по-моему, на сварке здесь был. Вот здесь он отвалился. Сейчас будем сюда перепаивать провода. Ах ты, как я закрутил хорошо. Прям сюда припаяю. Да можешь не спешить, тут время записи есть. Сейчас это глушение, да, получится? Угу. Так, это слева. В принципе, сейчас сразу доделаю. А это изоляция, да? То есть нагреваем. Термоусадка. Термоусадка. Щетки Makita установлены в целях экономии. То есть фирма Hilti изначально поставила макитовские щетки, да? Нет, это я поставил. А, ты поставил. Но родные давно, да, уже испортились? Нам у них менять и дорого, у них узел целиком надо менять.
канифоль. Мгм. Щеточный узел. Вот износился, блядь. Сильный износ провода. Срезаешь? О, привет, Аине. А? Я сейчас домой зайду.
Еще одна термоусадка.
принципе, припаяны, да, щетки? Ну, то есть останется потом поставить их в пазы и собрать, да? Да-да-да. И заизолировать. И заизолировать. Здесь жестковато. Ничего. Ну вот, уважаемые зрители, щетки всё. в пазах. Останется только потом собрать. Спасибо за внимание. Спасибо моему брату за демонстрацию процесса ремонта щеток в шуруповерте производства Hilti. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Будет много новых интересных видеообзоров. До свидания.